Воспеваю то, что вечно новое, и хотя совсем не гимн пою, но в душе родившееся слово обретает музыку свою. И моей, не подчиняясь воле, рвется к звездам, ширится окрест. Музыку радости и боли он гремит, души моей оркестр. Но когда скажу, как впервые, это слово чудо, слово свет. Встаньте, люди, павшие живые, встаньте, дети бурных наших лет. Встаньте, сосны векового бора, встаньте, распрямите стебли трав. Встаньте, все цветы, и встаньте, горы, небо на плечах своих подняв. Встаньте все и выслушайте стоя, сохраненное во всей красе. Слово это древнее, святое. Распрямитесь, встаньте, встаньте все! Как леса встают зарею новой, как травинки рвутся к солнцу ввысь. Встаньте все, заслышав это слово, потому что в этом слове жизнь. Слово это зов и заклинание, в этом слове сущего душа. Это искра первое сознание, первая улыбка малыша. Слово это пусть всегда пребудет, и пробившись сквозь любой затор, даже в сердце каменном пробудет заглушенной совести укор. Слово это сроду не обманет, в нем сокрыто жизни существо, в нем исток всего, ему конца нет. Встаньте, я произношу его. Мама.